с детьми погнали матерей, и яму рыть заставили. А сами они стояли кучка дикарей и хриплыми смеялись голосами. У края бездны выстрелили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Мутный дождь гудел в листве соседних рощ. И на полях, одетых мглою, и тучи опустились над землею, друг друга с бешенством гоня. Нет, этого я не забуду дня. Я не забуду никогда вовеки. Я видел, плакали, как дети реки, и в ярости рыдала мать-земля. Своими видел я глазами, как солнце скорбное, омытое слезами, сквозь тучи вышло на поля. В последний раз детей поцеловала. В последний раз. Гудел осенний лес. Казалось, что сейчас он обезумен. Гневно бушевала его листва. Я слышал, мощный дуб свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг. Прижались к матерям, цепляясь за подолы, и выстрела раздался резкий звук, прервав проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в складках платья еще не старой женщины. Она смотрела, ужасу полна, как не лишится ей рассудка. Все понял все малютка. «Спрячь, мамочка, меня, не надо умирать!» Он плачет, как не сдержать не может дрожь, дитя, что ей всего дороже. Нагнувшись, подняла двумя руками мать, прижала к сердцу против дула прямо. «Я, мама, жить хочу. Не надо, мама. Пусти меня, пусти. Чего ты ждешь?» И хочет вырваться из рук ребенок. И страшен плач, и голос тонок, и в сердце он вонзается, как нож. «Не бойся, мальчик мой, сейчас вдохнешь ты вольно. Закрой глаза, но голову не прячь, чтобы тебя живым не закопал палач. Терпи, сынок, терпи, сейчас не будет больно». И он закрыл глаза, и заорела кровь, по шее леты красной извиваясь. Две жизни на земь падают, сливаясь. Две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах, заплакала земля в тоске глухой. О, сколько слез горячих и горючих! Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, ты миллионы лет цвела для нас, но испытала ты хоть раз такой позор и варварство такое? Страна моя, враги тебе грозят, но выше подними великой правды знамя, омой его земли кровавыми слезами, и пусть его лучи пронзят, пусть уничтожат беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно, кровь наших матерей.